Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сій час. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Роман Григорович Світан, полковник запасу збройних сил України, військовий льотчик інструктор Романа Григоровичу, як завжди, рада бачити. Дякую, що долучилися. Дякую, що знайшли часто можливість. Бажаю всім здоров'я! Назаєм, Роман Григорович. Останній день січня, 31 січня у нас на календарі. Традиційно 16.10 старт запису цього стріму. Це я для нашої глядацької аудиторії інформую на численні прохання. Ну і традиційно закликаю наших глядачів до активності у коментарях. Так само поширюйте це відео, не забувайте підписуватися. Почати хочу із ситуації, яка зараз складається в часовому яру. Ну и власне важкі бои там про это информує ОСУ в Хортиця. Насколько ситуация там напружена, и как вы бачите, подальший розвиток подій? Ну, несколько недель уже россияне контролируют Часовьярский огнеупорный завод. Там продолжались бои, довольно таки серьезные стрелковые, в том числе именно за несколько рудников этого завода, до сих пор продолжаются. Тяжелейшая ситуация, конечно, в Часовьяре. Хотя там ни, ни, окружения, ни, допустим, каких-то критических моментов нет, там просто определенный недостаток сил, средств, которые, если появится такая возможность, и будут они туда переброшены, стабилизируют ситуацию. В принципе, можно россиян отбросить обратно за канал Северский Донец, Донбасс. Если не будет недостаточное количество сил, средств, то значит надо будет удерживать другой уже рубеж там их несколько есть, но все они хуже. То есть, если нас, допустим, выдавят с высот Часовьярских, дальше придется уже чуть ниже удерживать рубеж, это будет сложнее. И, естественно, расход средств будет намного больше. Потому, я думаю, сейчас вот уже дропаты начинает заниматься Хортицей и решить, ну, если есть такая возможность. Тут же вопрос в том, что резервы оперативные, которые Используют генштаб или, допустим, сухопутные войска. Это О них знают только командующие, ну, естественно, офицеры генштаба. Поэтому по наличию сил, средств, усилить это направление возможно, остановить и удержать на дальних подступах Константиновки Часовьяр. Это сейчас как раз такой. рубеж оборони Константиновки, Дружковки Славянська і Краматорська. Тобто, этой агломерація. Вони з юга со сторони Славянська і з востока со сторони Константиновки. те, що драпатий зараз очолив УСУ в Хортиця, яка ну, фактично зараз тримає оборону на найскладнішій ділянці фронту. Чи це свідченням якраз і підкресленням того наскільки ну, саме ця ділянка фронту зараз. Ну, Наискладнейшая там ситуация? Ну нет, это скорее всего восстановление. Вот год целый восстанавливалась система управления войска. Год назад, когда было принято неграмотное, неверное решение о снятии э, генералитета всего, практически команды, больше десятка генералов было снято с должностей в управлении вооруженными силами, посыпался Восточный фронт. Один из механизмов допустим, восстановление, это вернуть все на круги своя, то есть, по крайней мере, передать все, все управления, как они были стартово э, сложены. То есть, э, тот же командующий сухопутными войсками, он же и отвечал за направление Хортица, э, самое сложное направление по, по наступательным действиям россиян. И с точки географии, с точки зрения географии, с точки зрения, там большие, большая разница в высотах со стороны Донбасса, и, естественно, в задачах россиян, то есть, у них задача дойти до границ Донецкой области, потому это направление самое сложное, и его э, курировал в свое время тот же командующий Сырский сухопутными войсками. Сырский был командующий сухопутными войсками, и э, начальник МАТУ портится, то есть ОСУ портится. И, естественно, после того, как Дропатова сначала поставили командующим сухопутными войсками, он несколько месяцев входил в дела делая сейчас, э, заменил Гнатова, который ушел на повышение в Генштаб, заменил Гнатова уже на, на направление от, от Уфортица. Очень правильное решение. Почему? Потому что самый оптимальный вариант удерживать самое опасное направление наступательное, это командующему сухопутных войск. У него, во-первых, сухопутные войска – это самый большой вид войск в составе вооруженных сил Украины. И, естественно, у него самое большое количество оперативных резервов, которыми можно вдоль ракадных дорог, перебрасывая их по ракадным дорогам вдоль линии фронта, оперировать по этому направлению. Потому, я думаю, сейчас, ну, как минимум, добавится больше, большего оперативного механизма. Но, опять же, все зависит от наличия. То есть, если есть, то, понятно, добавится. Если его нет, то придется выполнять задачи, там, может быть, управляемого отхода и выравнивания фронта, Для улічення плотності військ на определених участках, то здесь механізми вже оперативно тактичного уровня будуть приймати рішення, в тому числі і дропати днями Дніпропетровська облрада закликала мешканців прифронтових зон покинути ці зони, а ті, хто залишаються, бути готовими. цитата, до будь-яких ситуацій. Про що свідчить таке формулювання? Ну, это прогнозирование ситуации худшего варианта. Россияне, когда вышли на удачное и Котлина, это железная дорога, которая ведет с Покровска на Межевую в сторону Днепропетровской области, они как только вышли, то, естественно, прогностические способности, которые есть у наших начальников областных администраций, дали возможность прогнозировать уже движение, в том числе в сторону Меживую, это Днепропетровская область. То есть это правильное решение с точки зрения подготовки и безопасности мирного населения. Опять же, на данный момент это не, это не в приказном порядке, то есть это не принудительная, мобилизация, не принудительная эвакуация, это пока предварительное, по крайней мере, обозначение проблемы. Хотя на данный момент есть все условия и силы и средства для того, чтобы россиян остановить как раз на участке вот этой железной дороги, в районе удачного и Котлина. Есть вопрос, как будут они ну, как воспользуются этими возможностями наше командование. Это уже другой вопрос. Опять же, дропаты это его направление. Я думаю, у него будет достаточное количество резервов, чтобы хотя бы головную колонну российскую отсечь. Возможность такая есть. Они сейчас слишком взорвались, оторвались от материнской. Платы, если можно так сказать, с точки зрения наступательных действий, и там километров 50 зарылись в тылы наши, завязли, и если дальше будут продвигаться, допустим, там в таком же узком состоянии фронта, как они пытаются продавить нас, они могут попасть под серьезные фланговые удары. Опять же, все зависит от количества, наличия сил и средств. Возможность такая есть, если будут наши партнеры так любезны хотя бы... 24-й рік почистить і передать нам все, що обіцяли. На південному напрямку найближчим часом, та й вже зараз, наскільки серйозно може активізуватися ворог, свіжі повідомлення, які надходять від наших оборонців, що зараз росіяни штурмують наші позиції на херсонському напрямку, ну а сам Херсон нещадному обстрілу піддається з боку РФ. Ширина Дніпра там 600-800 метрів. То есть для того, чтобы форсировать Днепр на такую ширину, там должна быть как минимум полутора, ну или двухсоттысячная группировка российская. Причем со всеми механизмами штурма и так далее и тому подобное. Ее, ее не существует, на данный момент ее просто не существует. А потому Южный фронт, то, то, те действия россиян на Южном фронте, ну, имеется в виду на Херсонском направлении, с попытками выхода на правый берег, больше сейчас, смахивают на отвлекающие атаки, причем, понятно почему, они пытаются растянуть фронт, то есть давим мы сейчас их в районе Курского направления, то есть для того, чтобы растянуть фронт, они пытаются на другом участке фронта создать определенные давление. Только так, только с, с, с этой, своей, если с военной точки зрения, только одна причина, почему они активизировались именно по левому берегу Днепра в районе Херсона. Понятно, с нанесением ударов по Херсону в том числе, но это как раз э, об этом и говорит. То есть э, нет стратегической задачи абсолютно никакой на форсирование Днепра. Там даже оперативной задачи не, мог, не может быть, потому что недостаток резервов россиян для форсирования. Значит, тактическая задача вот, отвлечение внимания, не более того. Но это, конечно, не снимает проблемы с правого берега, с Херсона в том числе. Почему? Потому что идут постоянные обстрелы перед дронами, артиллерией подходит авиация, то есть они вот создают такое локальное давление в этой точке, пытаются передавить наше внимание, по крайней мере, что мы перебросили или не усиливали узкое направление, перебросили часть резервов именно туда, под Херсон. Щодо ситуації на курському напрямку, свіже повідомлення від генштабу збройних сил України 31 січня підрозділи ракетних військ та артилерії сил оборони України завдали удару по командному пункту угруповання військ Курськ збройних сил РФ у місті Рильськ. Ну і сьогодні знаєте така широко цитована стаття в The New York Times, де мова йде про те, що ось цих північно корейських військових зараз виводять з Курської області РФ. Незрозуміло повертатимуть чи ні. Ну Якось там можливо їх будуть донавчати. Яка ситуація для окупантів зараз, для російських військ, зараз складається саме на курському напрямку, і чи будуть вони перекидати якісь додаткові сили з інших напрямків, якраз на курський напрямок? Ну плюс-мінус 3-4 тисячі сіверокалійців естественно, по курському направленню погоди більшої не грали, то що там 50-60 тисяч росіян. Они были инфильтрованы в некоторые, в основном, десантные части российские 155-й, 810-й, бригад морской пехоты 76-й дивизии Псковской э, ВДВшной. То есть, по большому счету, вход или выход северокорейцев погоды не сыграли. Отвод правильный с точки зрения логики. То есть логика тут однозначно есть. Ввели э, никогда не воюющие части, они же не обстреляны ввели в боевое соприкосновение, они вступили в бои, понесли, естественно, потери, их отводят на доукомплектование, это минимум. То есть логика в этом военная точно есть, их могут доукомплектовать, никто не будет их доучивать, их доукомплектуют до состояния боевой готовности и могут отправить обратно. Вот здесь другой вопрос, будут ли отправлять обратно? То есть если сейчас, а мы это слышим, по крайней мере, есть такие подвижки геополитические после давления Трампа на Си Цзиньпиня. Я думаю, может быть такой вариант, что Ким Чен Ин, да и Путин в том числе уже после уже давления уже самого Си, на них перестанут ставить задачу, допустим, северокорейских именно военнослужащих отправлять на линию босса Есть такая, по крайней мере, догадка как она, до какой степени она будет реализована, в ближайшие буквально две недели будет понятно. Если в феврале месяце северокорейцы не появятся на линии боевого соприкосновения, значит, их, наверное, уже больше не будет. Если появятся, значит, это будет такой поток одного корпуса с доукомплектованием, там, допустим, 10-15 тысяч северокорейцев постоянно будут где-то на линии фронта болтаться, обстреливаться, нести потери, но, тем не менее, северокорейская армия будет получать на такой бесценный практически военный опыт. Понятно, с, еще раз повторюсь, с большими потерями, но те, кто выживет, это будут ну, уже бойцы, обстрелянные бойцы, которые смогут передать э, в оставшейся армии северокорейской этот опыт, опыт боев. Потому здесь, еще раз 50 на 50. Додавит Трамп, не появятся больше северокорейцы. Не додавит, значит, мы опять-таки увидим. Вона Грагровичу, тут з'являлося повідомлення про те, що підрозділи Ахмату їх докомплектували, Ну, частина вагнерівців туди увійшла, і частина бойовиків ось цього неонацистського формування Русіч. І от, значить, ці підрозділи доукомплектований так Ахмат, вони з'явилися якраз біля міста Часів Яр на Донеччині, помічені було. Что такое объединение может дать ворогу? Это сборная солянка. Любое объединение частей, которые не профильные, по крайней мере, оно усугубляет позицию, особенно управленческую позицию. Ну, в режиме, допустим, местных атак местных штурмов, там уже все равно. То есть смотря, все зависит от задач. А по Часовьяру завели Ахмат, это Кадыровцы, это Росгвардия. То есть там мусора российские, если для понимания процессов, и их вбросили в местные штурмы на выдавливание наших войск, на зачистку с точки зрения россиян от украинских войск Часовьярской. Это же агломерация. Туда заводят мусоров. Россияне заводят мусоров. С точки зрения логики, есть логика однозначная. Почему? Потому что как раз по полиции, милиции, по мусора неважно силовики, внутренние силовики, они должны быть натасканы на выполнение боевых задач в городских постройках. То есть вот как раз правильно и грамотно использовать именно силовику внутренних, правоохранительные органы, это в качестве пехоты. Вот россияне правильно делают с этой точки зрения. И, кстати, это может дать определенный результат. А там уже тогда все равно, кого в эту сборную солянку засовываете. Там серьезных военных операций не будет, а именно выдавливание, бодание, называется, в городских постройках. Посмотрим, к чему это приведет, но потери, конечно, у россиян будут очень большие, то есть потери у них примерно, они минусуются по количеству, ну, до тысячи россиян за улицу, за серьезную высоту, но они, тем не менее, на это идут, то есть достаточное количество российских федерастов у них есть вот в таком амплуа использовать. Напередодні з'явилася інформація про те, що на заводі Рейнметал в Іспанії відбув стався вибух шестеро працівників постраждали. Цей завод займається виробництвом боєприпасів і вибухових речовин. Тут вже ми з вами під час нашої попередньої розмови обговорювали тему того, що в НАТО вже офіційно заявили про те, що Росія намагалася вбити генерального директора рейнметалу. От можна цей инцидент, который стався в Испании, зарахувати до диверсійних действий, за которые может стоять Россия. Ну, объективно, любое предприятие военной отрасли – это предприятие повышенной опасности, так как мини. То есть любые производственные механизмы, которые выполняют боевые, то есть которые создают боевые средства поражения, они сами по себе тоже взрывчатые вещества. Поэтому Взорваться могло что угодно, когда угодно и по, по любой причине. Но это объектив. Хотя нельзя снимать, конечно, ответственность и с работы российских спецслужб. У россиян КГБ работает. И инфильтрация российскими агентами Европы вдоль и в попере, как и в свое время Украины, сейчас чуть почистил малюк. Контрики Малюка, украинские спецслужбы дальше расширяют. Но ну, достаточное количество российских агентов в Украине, а тем более и в Европе. Я уже однозначно, они проникают на военные заводы, там же механизмы фильтрации тоже есть, конечно. Но тем не менее, 10 отфильтровали, 11 прошел и выполнил боевую задачу. То есть, возможность такая, что это работа в том числе российских спецслужб, теоретическая точно есть. Это то, что мы постоянно говорим. В Татарстане стоит завод по производству шахедов. Татары собирают шахеды, которые потом убивают украинцев. Потому что нет ни одного татарина с фамилией, с фамилией там, Коваленко, допустим, чтобы подорвать этот шахедный завод в Алабуге. Его только начни рвать, он сам по себе взорвется. Там просто механизм определенный есть. Так вот, у россиян такие же механизмы есть и противодействие, в том числе нашим партнерам. Потому Надо усилювати фільтрацію однозначно, то есть контроль. Ну є спеціалісти, этим займаються. Центр протидії дезінформації спростовує публікації, які були поширені Military Watch Magazine, про те, що Росія, нібито близька до серійного виробництва балістичної ракети Скандер М дальністю тисячу кілометрів. Як зазначають в центрі протидії дезінформації при РНБО? Ця інформація. есть фейком, потому что сейчас санкции, которые уже запроваджені против РФ, они ускладнюють производство таких ракет. Как вы прокомментируете эту информацию? Ну, запустить серийное производство ракет повышенной дальности теоретически это возможно. То есть на базе Искандера, но она сейчас 500-километровая ракета, твердотопливная ракета, усилить, допустим, двигатель для того, чтобы по более высокой траектории шла ракета но там большие проблемы тогда возникают с позиционированием наведением то есть это целые процессы если под серьезной под серьезным контролем санкцион, санкционные механизмы запущены то действительно у россиян может быть очень большая проблема именно вот с, этой, с этим с этим участком производства то есть наведением ракеты как таковой инерционные некоторые механизмы инерциальная система наведения, она может дать, в принципе, э, ну, более-менее удовлетворимое круговое вероятное отклонение по заходе уже на цель. Но это КВО будет в сотнях метров, а ракета все-таки там полутонная боевая часть не выполнит все э, серьезные задачи. Там на, надо, серьезно, то есть надо уже точное наведение на цель. А это, это, это технологии довольно-таки продвинутые. Россиян, у россиян их просто нет, не существует даже некоторые механизмы гироскопа, и то проблема большая для россиян, они то китайские используют, а еще какие-нибудь для них для них важны, то есть именно электроника базовая электроника у россиян ее нет, потому пока на данный момент, конечно, ЦПД право, сейчас они в серию не могут поставить эту ракету, а вот через определенное время китайцы однозначно помогут, то есть они могут в принципе через определенное время Поставить в производство ракету с повышенной дальностью ничего, ничего в принципе теоретически им это не запрещает сделать. Возможность такая есть. Даже на базе того же искандера увеличили чуть движок, увеличили прочность сопел, то есть ну система наведения. Одна з обговорюваних тем останніх днів це авіакатастрофа, яка сталася в Сполучених Штатах Америки, коли пасажирський літак, який заходив на посадку, зіткнувся із військовим гелікоптером Блек Хок, який виконував тренувальний політ. Нью-Йорк Таймс пише про те, що ця авіакатастрофа могла бути наслідком прогалин у системі безпеки польотів з тієї наявної інформації станом на зараз. Як ви можете пояснити, як сталося так, що військовий гелікоптер не помітив пасажирський літак, який вже почав знижуватися і заходити на посадку? Ну ночі, какамінімум, любой самоліт, заходячи на посадку, это только огни, прожектора, то есть при выпуске шасси. Его видно по большому счету, но там все-таки очень много огней. То есть это город, большая площадь освещенная. Идти на малой высоте, на предельно малой высоте вертолету, допустим, сложновато было определить, именно самолет или нет. То есть контакт визуальный, скорее всего, не был установлен. Если был бы визуальный контакт, то, может быть, и не было бы этой катастрофы. Опять же, скорее всего, несогласованные действия летчика вертолета и диспетчера, который не добился подтверждения в визуальном контакте, ну а летчики просто не увидели заходящий на посадку самолет. Хотя все механизмы для ухода от удара, ну, она неоднозначны. Есть такая есть такая беда в авиации, его величество случай. Вот этот случай как раз привел к тому, что десятки человек погибли, царство им всем небесное, они тут не виноваты, никто по большому счету. Но такие случаи бывают. Чи, как гадаете, после этого будут вноситься какие-то новые нормы в систему безопасности полетов? Ну, вряд ли там все выверено. То есть это дело не в нормах. Нормы правильно прописаны. Это вот бывает такое с течением обстоятельств. По большому счету, с одной стороны диспетчера должны были следить, с другой стороны, визуальный контакт у летчика вертолета должен был быть. Вот Сошлись два таких случая, которые привели к катастрофе. Вводить ничего не будут, просто усилят контроль, по крайней мере проведут определенные занятия, мероприятия, разошлют какие-то циркуляры, но не более того. То есть там все выверено правильно, грамотно, полеты проводились постоянно, неоднократно все эти вопросы решались, и не один раз, естественно, не, один, не одну сотню, то может быть и тысячу раз. Летчики с хорошим налетом, то есть сотни часов налета, На вертольоті, ну, буває. От така біда буває іноді, особливо начне. Начне самые, самые найсложне самые опасные. Скажіть, будь ласка, ще одне таке питання, уточнюючи, а тренувальні польоти, що стосуються військового гелікоптера, є якісь обмеження, де вони можуть проводитися, де вони не можуть проводитися? Ну, есть определенные зоны, по высоте разведены, по коридорам разведены зоны выполнения полетов. То есть тренировочный полет выполняется в основном для того, чтобы продлить перерывы в полетах, так называемые. То есть летчик, допустим, если может, там от, зависит от, от классности летчика, то есть какого класса летчик, перерывы в полетах, они чем больше класс, ну вернее меньше в обратную сторону, да, третий, второй, первый класс, чем выше классность летчика, тем больше перерывов в полетах тренировочных он может допускать без контрольного полета, без вывозного, провозного или контрольного полета. Иногда эти, вернее, по определенному плану эти тренировочные полеты проводятся специально, чтобы летчик не терял, не терял вот этот перерыв и не терял, естественно, мастерство как таковое. Они проводятся по определенным маршрутам, в зависимости от постановки задачи по курсу боевой подготовки, это если у нас, у американцев, примера та же самая э, картина, по определенным маршрутам, по определенным коридорам и в определенных зонах летчики не выходят за пределы этих зон. Потому, еще раз повторюсь, это про, просто случай, бывает такое в воздухе. Вот, вот стечение обстоятельств приводит к катастрофе. Мене Герогоровичу, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву професійну розмову, за те, що знаходите часто можливість завжди ділитися своїми думками з нашою глядацькою аудиторією. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб платформі і до наступної зустрічі вже у найближчий вівторок. До сіда.